мать звонит до сына, сыночек мой дорогой, он говорит, слушай, у меня такая температура, я говорю, такая у меня температура большая, целый мама. Вы благодарите Господа Иисуса Христа, что у вас температура. Благодарите. Многие люди уже сидят холодные. Они хотели, чтобы была температура, но ее их нету. Владыки Господа, что мы горячие. Славьте Господа. Вы слушай, вот так мне сын учащил. Вот так сын говорит, учащил. Друзья, дорогие. Ну а разве не правда, а? Правда, братья и сестры. Мы должны благодарить Господа, чтобы мы вот здесь сидим на этом месте. Слава Богу, да. что кровь течет по нашей жиле, сердце бьется в наших грудях, мы спим, а сердце колотит по маленькому и идет по воле Господней. врыть все делает Господь. Аминь. Слава Богу, братья и сестры. Наш Господь, Он очень чудесный, Он очень милостивый, Он добрый. Мы, братья и сестры, это не понимаем Но, знаете, Я смотрю, і ми часто не доверяємо нашому Богу. Це yeah. okay. Бог плоть, она Божья імей перевагу над духом. Написано, дух проти проти плоти, а плоть проти духа. І ми не допомагаємо нашему духу побувати на ту плоть. Не допомагаємо. И бывают все наши неграды, беды, горы и счастье от того, что мы не помогаем другу нашему, куда в нас есть, побороть эту плоть. Сколько этой плоти мы мыслей, сколько родится все негодного, плохого, разного. И знаете, мы забываем это. Но давайте, друзья, смотрите, место духа за нами. Я одной из сестер сказал, иди, слава Господу. Благодаря Иисуса, Христа, идешь в Муазин, благодари. Аллилуйя тебе Иисус, Бог. слава Богу. Слава Иисусу Христу, из да, иди. Целый день благодари Господа. Три дня не пройдет, как ты видишь, какая сила придет для тебя и благословение. Она сказала, то что брат, я чувствую себя как на крыльях. Аминь. Аллилуйя. Ну почему нам так не сделать, а? Я молился за одну сестру, она с палочкой. Ну, помолился, она еще не очень-то старая. Встречаю нас, так само и идет с палочкой. Послушай, я говорю, сестра Вера, у меня есть два имени. Митя и Дмитрий. Митя милостивый, а Дмитрий жестокий. Пойми меня. Если еще раз я встречу тебя за этой палкой, и снизу тебя по, по Понимаете, нет? Поняла, говорю, как поняла. И говорит все слушайте, дай Бог, чтобы мы меня не встретили. <свят> вот. вот. так сделает. Вот так сделает, и все. Тубалику на эту балку откидать, бы, может быть, надеется, что встретится со мной. А вот он говорит, слушайте, я оказалось, у меня шапалки мало, чтобы не помогала. Я уже хочу, но на на спокойно, видите, батя, смотрите». «Да я написал, что написано, что со страхом спасаете, так или нет?» меня это получается?» Друзья, дорогие, ну как же при, принять эти меры, а? Если не можешь сюда расстаться. Вы здесь видели вот на знаете, собрание, один а в коляске был. Хор встает, он встает. Хор садится, он садится в коляске. Видели здесь, если нет, человек? Видели, вот что. Я думаю себе, на мысль такая у меня была. Он думал, что какой брат пришел с дрыном, там, вот, дал ему подсад. Вот. И побежал бы. Ему река не Вот. Все это на себя взял бы, я кажется. Понимаете? Но еще нет здесь палки такой. Ну, вы представляете? Ну. Вот мы такие люди, понимаете? Мы не, не даем место в нашем сердце. Действие Духа задам унылью. Почему я хотел читать Слово Божье? Так вам скажу. Третья глава. Дядя святых апостолов. Господу. Читаем четвертое место. Второе стишок. Петр и Иоанн вместе в храм молитвы дядю. Там человек сидел хромой, отцел матери. Просил милости не слышите? Прощите, милости, просите. Петр, вот, надо подойти к нему и говорить, взгляни на нас, взгляни на нас. Как кажется, зачем мы это говорили, да? Надо бы сказать, "Петр, не надо это говорить, взгляни на Иисуса Христа. Это что ты против Слова Божьего говоришь? Взля, а он говорит, взгляни на нас. Что ж на тебя смотреть? Я, может, имею право сказать смотрите на меня. Тоже мне право сказать. Петр мал право, а я что, не мал право? Мал право, то взгляните на меня. Взгляните на меня. Серебра и золота нет на меня. А что я имею, то даю тебе. Во имя Иисуса Христа Назария. Вста. Берет ее и понимает. Нет исцеления. Понимает дальше. Нет исцеления. Понимает дальше. Нет исцеления. Поднял посадил и написал, что укрепились его ступни, колени. Аллилуйя. Слава Аллилуйя. Слава Богу, братья и сестры. Вот сейчас мы говорим. Братья и сестры, пробуйте себя после молитвы. Вложите ногами, головой. наевайтесь ниже. Стой. Прийти, пробуйте. Есть бы, если нет. Мы сидим. А кто из нас? меня Бог не сильный, нет. Но Бог исцеляет. Взгляните на меня, мы имеем имя Иисус. Я имею имя Иисус! Ты, сестра, брат имеешь? Имя Иисус! Аминь! А что ты с этим именем делаешь? Это твое дело! Братья и сестры. Это мое дело послать на ваше племя и Имя Иисус! Имя Иисус! Он ссылается апостолом Петром на Иоанна Иоанна Марка 16, 18 стихов Имя его будет вот это делать! Слышите? Будет брать землею, все равно и полини им, возложить руки на них, они а будут здоровы. Он ссылается и имел это место в своем сердце. И имя Иисуса Христа Назарея. Вот это и ты маешь право делать. Аминь. Аминь. Аллилуйя. Он имел имя Иисус. А раз мы не имеем имя Иисус, имеем, друзья, другие. Но а нам кто-то надо, чтобы потолкнул. Кто-то надо, чтобы нам кто-то усрочил нас. Как я зашел, в один дома там коллега лежит. Мальчик. Всех много записок есть за детей. И мне стало жалко, и молодая семья, жена, муж молодой. Я говорю, что вы ничего не делаете с этим ребенком? Почему вы ничего не делаете? А что делать? Мы же везде были с ним. Во всех областях Киева везде, у профессоров, доцентов, Мы везде были, не только как помощи. Да зачем он вам эту? Вы должны, как мать, как отец, благодать имя Иисуса Христа, Сына Своего, отченив волос, чтобы он шло и имей в разуме, что и в глазах своих духовных двигей, я совершенно здоров, я прекрасным, я наикрасивейший най найкрасивейшим сыном между всеми сыновьями и детьми. И восстанавливаю его, и славьте Господа, и исполняется против на моих дьяволские. Вот твой сын был такой, это говорит сатана. Вот он никогда не будет другие дети. Так нежно говорить. Но ты будешь мучиться всю жизнь. Ты умрешь, а кто будет доглядывать твоего сына? И так дальше, да дальше. И сатана крутит, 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 дальше и дальше. И она так верит. Мать, отец так верит, так будет. Он знает, Она подписывает приговор своему сыну. Всю жизнь ты будешь коллега. Вместе с Я говорю, этой а мудрой себе, знаете что? Я помолюсь за вашего сына. А вы должны благословлять его и видеть на ее найкрасивейшего, наиздоровшего, плечами широкими, полный рост и так дальше. И я им надо стал устрашать. Знаете что? Если в течение года, даю вам срок год, и мы проезжаем где-то местом возле, возле вас, примерно 50-40 километров радиусом, я к вам заеду. И если найду вашего сына вот таким, как сейчас, я воду для жены его. Ты мне получишь хорошо. И для мужа ее. И ты мне получишь. Я возьму хорошего солдата, дня. Я вам покажу. Что вы так э, имеет этот сына. Ну, я, мы поехали. Наш служка же. Муж дорогой. Он так сделает. Давай будем этот год молиться за сына и так делать, как он говорил. Если уже Бог не силит, то же у нас и обрадование. Ведь, может, нас не будет. Давай. Давай будем это делать. Начали молиться, начали благословлять, начали руки на своего сына. Сын начал немножко подниматься, начал укрепиться, начал лазить на коленах начал возле стула стоять. И они еще крепче, еще крепче. Прошел год. Сын полностью встал на сына. Аллилуйя. Слава Богу, слава Богу. Все не ждут, чтобы я заехал к ним. А они едут ко мне с сыном. И он пришел полностью с ними и говорит, благодарите Господа, вы все то делали, как вы говорили, мы боялись, чтобы вы нас не осмогали. Вы, вы, это все делали. Братья сестры, друзья дорогие, мы сейчас будем молиться за исцеление. Друзья дорогие, но в нас есть имя Иисус. Сестра, у тебя есть имя Иисус, брат, с тобой есть имя Иисус. Знаете, что тут такая таблетка, тот и укол обязательно поможет имя Иисуса написано, на имя Его будут бывать устроить народы. Аминь. На имя Иисус убой народы. Я вот часто говорю, сестра, брат, слушай, если тебя Бог не исцелит, а ты будешь благодать Господа, ты будешь верить, что Бог не истерит, Бог Господа. Знаешь, что получится? Она говорит, что? Сына пойдет Иисуса Христа и говорит, слушай, такая есть семья, в или там в Еппетруске. полностью верить на имя твое положились, а ты не исцелил, а ты сказал, что на имя будет Бога ты уставай народы, ты сказал, что Бога внуки на небо здоровые, ложили руки, молились, а ты не исцелил, где твоя правда? Слышите? что будет? Обязательно Бог благословит. Аминь. Аллилуйя. Обязательно Бог дай здоровье, благословение только себя носить, просим молитвы проповедь, я здоровая, я здоров, я славлю Господа, я величаю Бога. Честно, братья и сестры, мне приходится, что на, на моно пройти городу, люди неверующие кричат. Показывают, ну да, приш, пошел СССР, и Вот Он молится. Он весь сам только, только так шмагает. Вот, с каждой речи. Так говорят. И кричит она женщина. «Дмитрий, остановитесь. Я остановил. Что ты хочешь? Мне люди сказали, что вы знаете, что до драка. Смотрите мою грудь. Смотрите. Она как футбольный мяч. Что сделать? А я так спешил, что работу сделал в городе. Слушай, пришло мне такое слово, знаешь, что Бог сказал? Христос, что? Вы, когда мне есть нужду, выйди в комнату твою, закрыть дверь за собою, помолиться ему в тайне, он тебя высажал. Кто-то сделает вот так. Придешь сейчас домой, закрываешь комнату за собой, скажи Иисусу, как тебя звать? Раньше. Скажи все грехи, Скажи все беззакония, которые ты делал в жизни. Покайся и начни славить Бога. Аллилуйя тебе, Иисус. Слава тебе, Иисус. Что я просил мои речи, что я просил мои беззакония. Иисус, слава тебе. Начни славить Господа. Тебя вот здесь что-то будет делаться. Тебя будет идти радость. Не вставай с колен, не вздумай вставать в этот час. И молись дальше. И он кричит, говорил, он будет крестить вас духом и всем огнем. Жди огня. Жди огня, молись до тех пор, пока станет на тебя жарко. Пойдет, кажется, кто-то на тебя вылил кипяток воды или, или в середине, или, или облял тебя. Вот я этот огонь спает твои метастазы и руки на нас вместе. Слушайте, ты так просто сделать. Вот так. Я сделаю еще сейчас, пойду. И сам. И, и пошел. Не, сп не спросил, Я спросил, где она живет. Не сказал, куда ей ходить на собрание. У меня свои полно. Вот сейчас жена говорит, слушай, ну где ты ходил? Пошел за, за покупкой и пропал. Что ты там делал? Говорю, Рассказывай с но... С одним такого встретим и все, и, уже забыл, что надо покупать. И все. Вот. Она же эту городу Кричит одна женщина. Видите, остановитесь! Она самая. Что ты хочешь? Смотрите, Руки нормальная, так как это, это я самая. Я сделал то, что как вы сказали. Бог мне серил. Аминь. Аллилуйя. Друзья дорогие, если вы пятидесятники, Бог вас истинит. Аминь. А если шестидесятники, Бог вас не истинит. Вы знаете, что? Бежайте верой в дары Господа Иисуса Христа. Полноту Божию да ей. и носи стань Господа. И мы сейчас будем молиться. Вот кто есть на это место больной? А ну поднимите ваши руки. Не для меня ты Господа, понимаете? О, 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 Целая армия. А ну кто здоровый, поднимите, пожалуйста, просит. Вы уже оздоровились или здоровые пришли? А ну поделись, кто пришел здоровый? Вот, мало же, еще, еще меньше. Слава Богу, слава Богу. На этом, братья и сопрые, Господь наш исцелитель. Аллилуйя. Слава нам, нашу Богу. Но вы знаете, Он исцеляет очень незаметно. Приходит часто мы в подвале боремся, на, наверху боремся. Помолись, мне меня Бог сил, А уже мы в зале молились. Ну, а, а тебе болит? Нет или нет? А ну, нет, болел, вот сейчас не болит. То что ты хочешь? Тебя уже в зале Бог сцелил. А я и не знал. Вот видите или нет? Сейчас мы будем молиться. Знаете, что мы сделаем с вами, а? Сестры, братья, что будем делать с вами? Мы будем, кто поднимал руки Богу, что он больной, пошлем туда имя Иисус. Пошлем туда имя Иисус. На твои кости, на твои суставы, на твой желудок, на твою голову, на твой рак, на туберкулез. Пошлем имя Иисус. Аллилуйя. Слава Богу. И вот с этим именем Иисус выходите. Не расставайтесь, я вас прошу. Вы на меня после имя Иисус я славлю Господа, я уже здоровая, я уже буду укрепляться, я буду уже укрепляться. Начни Господа, Приди к кухне, работай. Вот весна, у огоньки, работай. Я здоровая, имя Иисуса Христа. Пускай слышит небо, аминь, аллилуйя. Пускай слышат ангелы, пускай слышит Иисус Христос. И такая душа, такая собрата не останется, о, позорная, нет. Она будет благ, благословенна. Аминь. Аминь. Аллилуйя. Аминь. Слава Богу. Я верю, что мы с вами можем договориться. уже. Можем договориться с вами. Слава Богу. Мы сейчас будем молиться. Кто поднимал руки? Эти руки вил Иисус. Аминь. Доверяйтесь имени Иисуса Христа. Эта молитва будет необыкновенная. Я за эту молитву не отвечаю. Нет. За эту молитву отвечает Дух Святой. Аллилуйя. Сам Господь. Я е раб, что не Ми мы рабы, что не, не значащие. Мы только свидетели Божьей славы, Божьей благословения, Божьей исцеления. Аминь. Аллилуйя. Мы есть по-украински наши. Я святок и все. Я был на що что Бог будет делать. Аллилуйя. Слава Господу. Вы считаете, что среди вас никого нет, Однак ты и Иисус, А ты и Иисус один Иисус. Я сказал, закройте ваши глаза в собрании. И сейчас вы что-то увидите. И она неверующая увидела свет большой. И вот света этого протирается рука на нее будет со мной, что так я вижу и Бог исцелил. Аллилуйя! Слава Господу! Этот свет и вижу есть на вас. Аминь! Аллилуйя! Да молите Иисуса Христа! Слава тебе, Поднимаемся! ложить руки на воде. Мы все молимся! Аминь! Аллилуйя! Посладим Иисуса!